Приветствую вас, дорогие телезрители! С вами «Архивы памяти. Вечные главы истории ингушского народа». В сегодняшнем выпуске вспомним Албагачиева Юсупа, ингушского коммуниста, революционера, политического и общественного деятеля, участника гражданской войны. О том, как складывалась судьба нашего героя, узнаем у исследователя-архивиста Берснако Газикова. Приветствую вас. Добрый вечер. Берснако Джабрилович, когда и где вами впервые были обнаружены документы по Албагачиеву Юсупу и его семье? Наш герой Албагачиев Юсуп Тохович – это легендарная личность, это очень известный человек в нашей республике, в нашем народе. И сколько я помню себя, вот с детства все время, когда речь шла о праздниках каких-то революционных и каких-то, обычно всегда вспоминали Юсупа Тоховича. Это человек, который считается первым коммунистом из ингушей. Вот. Его роль и участие во всех этих мероприятиях, связанные с момента Великой Октябрьской социалистической революции, как тогда говорили, вот, она очень видная, очень яркая. И я думаю, что об этом человеке много говорилось, его именем названы улицы. То есть это очень известная личность. И я даже не думал, что придется что-то там открывать о его жизни, потому что, в принципе, были живые близкие, о нем много писали, много говорили. Но все-таки в 2000-х годах, вот в начале 2000-х годов, я, когда работал в Москве в Государственном архиве экономики, я, значит, обнаружил два личных дела, связанных с Юсупом Тоховичем Албагачиевым. Вот одно дело, это вот датируется 1937 годом, когда он работал директором Базоркинского консервного завода, вот в этот на 1937 год. Говоря о том, что как он отмечен, в каких изданиях, это имя нам встречалось и раньше. Например, нам известно, что в 1987 году в газете «Седало» была публикация Башира Чахкиева, такая она объемная, рассказывающая о его революционной деятельности. Кроме того, мы просматривали газеты «Правда», 1929 год. То есть отмечен он не только в местной прессе, но отмечен он и, как видим, мы в московских центральных изданиях. Мы же пытались из всего того, что есть, найти что-то такое, чего было меньше известно. И вот эти дела, которые мы открыли, это одно дело, которое мы вот показали, да, здесь, вот, это одно дело. Есть и фотографии в этом деле. Вот мы сняли фотографию, посмотрите. Это архивная фотография. Но у нас нет недостатка в его фотографиях, их публикациях много, но это именно архивная. Из личного дела становится известно, что он родился в 1887 году, будучи маленьким еще, отец взял его с собой в Тифлис, ну тогдашний Тбилиси современный, вот, и он там поступил учиться в семью, там где-то его отец вернулся, а он остался там у своих знакомых людей. Там, значит, его потом, видя его способности, передали его в ремесленное училище. Он там отучился с 1904 по 1908 год. Еще вот есть интересная вещь, которую обычно меньше говорят об этом. Дело в том, что он, значит, в одно время поехал в Новороссийск. Он там поработал, а потом он уехал в Керчь, в другие города. А что послужило причиной вот таких перемещений? Он участвовал в различных собраниях. Вот, в то время они носили с собой правительственный характер. Вот, поэтому подвергался различным гонениям. И он вынужден был часто менять. То он приезжал в Ингушетию, то он уезжал в другие города. И он там список городов, в которых он бывал, это и Баку, это и Екатеринослав, это и Грозный, в общем, куда только его судьба не забрасывала. Но везде он, значит, вел свою работу. И вот в документах отмечается его, когда он был в Баку, то здесь он тоже проявил себя как революционер. Вот, и здесь он познакомился со многими известными людьми. Я имею в виду Микоян, Шаумян, вот это деятели. Позже, когда он вернулся здесь, в Ингушетию, это вот 1900, когда он был в Ингушетии здесь как раз развернулась борьба. И он, значит, знакомится здесь с Сергоженьки, с другими коммунистами. И здесь начинается его
активная деятельность по агитации среди ингушского народа. И после того, как была установлена советская власть, из документов ясно, что он в 1924 году был назначен председателем облсуда, Ингушского облсуда. Получается, он первый председатель суда Ингушетии, Ингушской автономной области. В 1937 году он подвергается репрессиям, его снимают с работы. Вот эти вот данные, мы их сейчас прочтем, какие-то сведения о нем, но дальше у нас нет документов. Вот. Мы знаем, что он был в депортации в Киргизии, умер в 1954 году, как гласят документы, но у нас нет сведений вот этого периода. То есть уже дальше период депортации? У нас нет. Это не значит, что вообще нет. Они есть, просто нужно общаться с родственниками. Я в свое время был знаком с Фатимой Албогачиевой, это внучка Хасана Тоховича, и с ее слов какие-то моменты я мог узнать, а вот что касается семьи самого Юсупова, то я не знаком, и, конечно, нужно будет расспросить, и, возможно, есть какие-то документы дома о семье. Что касается, здесь хотел добавить и Хасана Тоховича, дело в том, что у нас вот здесь есть вот портрет его. Это старший брат нашего... Брат, да, это брат. Вот тоже мне Фатима давала фотографию. Вот здесь семья Хасана Тоховича, вот два сына сзади стоят. И здесь, что интересно, вот мы когда просматривали документы, это будет интересно, это 1926 год, в сборнике «Весь СССР», здесь вот рекламное вот объявление, и директор вот как раз Хасан Албогачиев. Что касается личного дела, да. Да, личного дела вот Юсупа Тоховича, здесь вот сказано очень коротко, если Албогачиев Юсуп Тохович, 1887 года рождения, родился в селении Икажево. Он пишет, что он учился в ремесленном училище в Тифлисе, затем он заканчивал высшие юридические курсы в городе Москве, это в 1926-1928 году, и курсы марксизма-ленинизма в Москве, это 1930-1932 год. Пишет, что владеет грузинским языком, тем более, если он учился в Тбилиси, то должен был, конечно, знать грузинский язык. Здесь есть также сведения, вот посмотрите, вот сведения, вот мы их зачитаем немного. Автобиография директора Базуркинского консервного комбината Албогачиева Юсупа Тоховича. Родился в 1887 году в селе Икажево. Отец по социальному положению крестьянин, помогал своей семье и по хозяйству, и занимался кустарничеством, то есть работал в качестве кузнеца и слесаря, так же, как он сам, вот он тоже увлекся этой работой. Пошел по стопам отца, получается. Да. Сам я до 2017 года работал в качестве токаря и слесаря. Из родственников имел и имею брат Хасан Тохович. В данное время проживает в городе Грозном и работает в Чечено-Ингушском союзе потребительского общества. До революции он служил в городе Новороссийске, как мы говорили, в качестве приказчика по хлебному делу. Там как раз находились склады Дуды Хаджи Албогачиева в Новороссийске. Потом брат Галихан Тохович до революции занимался сельским хозяйством, одновременно был кустарем-слесарем. В данное время является членом колхоза. Брат Гермихан Тохович до революции занимался сельским хозяйством, в данное время колхозник. Брат Бексултан тоже до революции сельским хозяйством занимался, в данное время член колхоза. Сестра проживает в селе Насыркорте, работает в колхозе. Брат Хамзат Тохович в 1920 году убит бандитами. Жена является дочерью крестьянина-колхозника Хаштырова Бека. Отец ее проживает в селе Альтеево Назранского района. Брат жены Бексултан Хаштыров проживает в городе Саратове, является студентом Института советского строительства. Второй брат жены Абдурахман Хаштыров проживает в городе Грозном, студент Грозненского нефтяного техникума. В рядах ЭКК, он о себе пишет, я не служил, а с 1917 года по 1920 год участвовал в партизанском отряде, которым командовал сам. В период пребывания на Северном Кавказе контрреволюционных правителей руководил массами ингушей, ведя их к власти советов. То есть краткие вот это сведения о нем здесь. И дальше здесь идет, вот мы покажем, вот посмотрите,
какой у него очень емкая, очень автобиография. Здесь много листов, мы даже их не сможем даже озвучить. Ну, вот и в последнее время он пишет, с 1934 года работал в качестве директора Грозненского нефтяного техникума, является членом пленума обкома КПБ. И с 1 февраля 1936 года работаю в качестве директора Базуркинского консервного комбината. И вот эта вот автобиография написана 9 декабря 1936 года. Вот эта автобиография, вот, смотрите. Но если мы возьмем личное дело, вот, и там есть один документ, я хотел бы его показать. Вот здесь мы говорили о том, что биография его насыщена многими перемещениями, и очень трудно даже запомнить, и обязательно надо читать. Албогачиев Юсуп Тохович родился в 1887 году, по национальности ингуш, социальное положение рабочий, член ВКПБ с 1915 года. Образование окончил ремесленное училище и двухгодичные юридические курсы. И вот в 1906 году Тифлис он работник. В 1906-1908 году ремесленное училище, учащийся. В 1908-1909 году Краматорск, 1910-2012 год Новороссийск, контора «Экспорт хлеб», приказчик. В 1912-2014 году Грозный, англо-русская промысла, токарь по металлу. В 1915-2016 году Баку, сталелитейный завод. В 1916-2017 год Днепропетровск, трубопрокатный завод. В 1917-2020 год Северный Кавказ, Красная армия. В 1920-2023 год Орджоникидзе, областной председатель Ревкома. 1926-27 год Москва, высшие юридические курсы. 1927-30 год Орджоникидзе, председатель облсуда. 1930-32 год Москва, курсы марксизма-ленинизма. 1932-34 год Грозный. И 1934-35 год директор нефтяного техникума. То есть вот такие вот, это, так сказать, короткие, кратко сказанное его перемещение. И я думаю, что в перспективе просто эти документы нужно опубликовать, тогда это будет более понятно, и мы будем больше знать. Помимо вот этого дела, о котором мы сейчас говорим, здесь было и второе дело. Второе дело, которое хранится в этом же архиве, вот в Москве, оно дано, подано на 1944 год, да, ну, до высылки. И здесь в документе, чтобы не повторяться, мы просто зачитаем характеристики, которые характеризуют его как работника уже в данном случае. И здесь вот характеристика на директора Орджоникидзевского спиртового завода Албогачиева Юсупа Тоховича. Директором Орджоникидзевского спиртзавода работает с 29-40 года. За этот период завод имеет следующие показатели по производству спирта. В июне месяце завод выполнен план на 117%, в июле месяце на 91%, в августе на 144%. По выходам спирта с тонны крахмала в июле 103%, в июле 100%, в августе 99,12%. С приходом Албогачиева к руководству завод имеет по всем показателям улучшения в работе, энергичен, умеет правильно использовать специалистов, настойчиво, твердо проводит политику по оздоровлению трудовой дисциплины и ответственности за порученный участок работы. За короткий срок Албогачиев показал себя хорошим хозяйственным руководителем. Это подписал руководитель Треста Руднев. Вот эта вот характеристика говорит о том, что он на тех работах, на тех участках, где он работал, он очень ответственно подходил к своей работе. И еще, уже в данном случае, это местная характеристика, это Мачукиев. Кстати, этот Мачукиев здесь тоже в этом архиве, архиве экономики, здесь есть личное дело Мачукиева. Это вот секретарь партийной организации. Ну, мы потом отдельно о нем тоже можем сказать. Просто он ее подписал, характеристику. С характеристикой сказано на товарища Албогачиева Юсупа Тоховича, работавшего на Базоркинском консервном заводе в качестве директора с 1936 по 1938 год. За время своей работы Албогачиев проявил себя энергичным, работоспособным, преданным социалистическому предприятию работников. Как коммунист, товарищ Албогачиев дисциплинирован, выполнял партнагрузки аккуратно, принимал активное участие в общественной работе, чутко прислушивался к запросам и внимательно относился к нуждам массы. Выдано для представления Наркому пищепрома СССР. Вот эта характеристика датирована
1941 годом. Это вот как раз сведения, которые касаются работы Юсупа Тоховича до депортации. Вот эти документы позволяют нам узнать вообще весь его жизненный путь до момента депортации. А вот что касается дальше, у нас нет сведений. У нас нет сведений, как он жил и чем занимался во время депортации в Киргизии. Поэтому мы надеемся в перспективе это пробел устранить, узнать подробнее. И, как видите, вот его именем мы сказали, что названы и улицы, он отмечен, но я думаю, что как человек, который всю свою жизнь посвятил делу строительства новой жизни, он был коммунистом, он был, как бы сказать, осознанно шел к этому, он верил в идеалы свои, вот, и всю свою жизнь посвятил служению народу. Вот, и оставил о себе очень добрую память. Я надеюсь, что в перспективе мы соберем все те сведения, которые у нас имеются, и те, которые мы можем узнать у родственников, и требуется вообще-то, надо будет издать книгу, потому что этот человек оставил о себе память, и ее надо как-то зафиксировать в печатном издании. Рустам Джабраилович, мы будем надеяться, что так и будет. Вам в вашей работе мы желаем успехов. Спасибо за увлекательный рассказ. Спасибо. С вами были архивы памяти, вечные главы истории ингушского народа.